Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі Час порад сьогодні говоримо про те, як футбольні вболівальники допомагають воїнам у зоні АТО, у другій частині програми. Як завжди, дуже цікавий майстер-клас. І дуже багато всього корисного ще попереду. Залишайтеся з нами. У нашій студії футбольних вболівальників Євгена Переверзєва та Сергія Грибова. Доброго дня, хлопці. Добро. Розкажіть, будь ласка, як футбольні фанати зараз допомагають у такій складній ситуації, саме самом... воїнам АТО. На самом деле, как бы, спасибо сказати людям, которые ну, как бы не являються футбольними вболівальниками, фанатами. Дуже багато людей на наші просьби, допомагають от носков до касок, бронежилетів і так далі. А так помогает, ну, собственно, с людьми много людей, э, допустим, у нас есть вещь, кормо продаём, с них куда часть денег зарабатываем. люди сами приносят деньги. Ну. Как Як так. виникла така ідея? Саме у вас у футбольних фанатів, які в принципі до цього не займалися благодійністю. Ну, та громадська позиція, так сказать, кожного, коли в країні така ситуація происходит, большому сожалению, что она происходит, то Не знаю, люди ну, не должны остаться разнодушными в такой ситуации, должны помогать людям, которые за нашу страну сражаются. Нет, дело в том, что мы как бы у нас э, данного рода акции, мы проходили раньше, мы помогали этим детским домам, но мы не афишировали это, то есть мы никак не, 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 не наши политики да, там для пригласили камеру, сняли, все сделали, показали по телевизору. Мы помогали, то есть мы делали... То, что мы должны были делать. Но в той ситуации, в которой оказалась наша сейчас страна, и за то время, когда <Crimana> армия целенаправленно уничтожалась, и э, сейчас понятно, для чего это все делалось, для того, чтобы потом просто можно было страну с потрохами отдать без боя, то все прекрасно понимали, что нужно помогать ребятам, которые э, которых отправили на границу защищать, да, в данном этапе это зона АТО. Хотя назвать это антитеррористическая операция как-то тяжело, потому что э, во всем мире террористам с пистолетами, с автоматами, а тут техника, вооружение, то есть это. Ну, давайте называть это прямую то, что в стране идет война. Поэтому было принято решение, что надо, надо все-таки как-то общими силами, силами и, опять же, это помогать не только в болечке, в Днепропетровске. огромное количество разных волонтерских организаций, которые. Каждый, чем может, ему помогает. То есть, э, э, знаете, почему начал этим заниматься? Потому что э, не было верности да, вот эти, когда были телефонные звонки, там по 5, по 5 гривен на армию. То есть эти деньги куда-то уходили на непонятные счета, где-то от, от, отлеживались, да, и там говорили: мы ждем тендеров. То есть нам нужно. У нас были ребята, которые служили в 25-й бригаде, служат. То есть у нас были знакомые, которые призвали, и непосредственно мы от первых... От первого лица знали, что, в чем как ребята нуждаются. И, грубо говоря, когда это все начиналось, то ребята были боссы. Вообще без защиты, без касок, без бронежилетов, без, без наколенников нормальных берц, без перчаток тактических, без так, тактических очков и так далее. Вообще без ничего. Поскольку... Да, то есть, грубо говоря, народ в Украине не только не да, То есть, помогали все. Одел, одел, одел свою армию и экипировал ее в принципе, довольно неплохо на данный момент. Сейчас можно сказать, что уверенностью, что у нас нет потребности в определенном еде, как ребята говорят, а есть потребность большая, то есть это мундирование. То есть каждый небайдужий гражданин может допомогти коштами, так? На... Не обязательно, извините, что вас не обязательно деньгами. Если, допустим, у человека есть возможность, допустим, купить бронежилет, каску, то ради бога пусть приносят. Как бы. Нам не надо именно от людей деньги. Если у человека есть возможность купить рюкзак, допустим, какой-то большой, они сейчас, ну, люди просят их, что они нужны, пожалуйста. Если человек хочет, допустим, вот был случай такой, как бы, ну, считаю, какой-то бы пример многим людям. Сидел наш парень, работал в клубе болельщиков, заходит мужчина, говорит, ребята, вы помощь, да, военную собираете? Ну, да. А что надо? Ну, говорит, ну, парни, надо все, от носков, там, туалетная бумага, зубные щетки, пасты, бронежилеты. Это сколько стоит бронежилет? На тот момент их покупали там по 2 с чем-то тысячи гривен ну сумму называть, он говорит, ну, я 40 тысяч гривен дам. Парень говорит, что? Он говорит, ну, вот сейчас там типа, 40 тысяч гривен. Приехал через час, э, дал 40 тысяч гривен, мы добавили своих 12 тысяч гривен, по-моему, и купили 20 тысяч да, гривен. 000, да, да, как, да, как, как бы там. это, ну, человек, это как, как бы предприниматель за город, да. Ну, таким людям большое уважение и спасибо. То есть что... эта людина не пиарится, она не афишует, да, она вообще, просто абсолютно. Каждый делает свое дело, с меру по нитке, как говорят. То есть люди приходят, там, даже... И видно, что человек, можно сказать, э, ну, не, не сильно обеспечен, да, там, тут я сидел в клубе болельщиков, приходит человек, вот у меня есть бинокль, вот тут у меня лежит, он мне не нужный. да, там, он отдал бинокль, положил 300 гривен, он отдал, то есть каждый по чуть-чуть, по чуть-чуть, то есть и сейчас, опять же, нужна, э, есть сейчас огромное количество организаций, женщин, да, наши, они занимаются тем, что они продовольствие собирают, мы сейчас больше направлены на то, чтобы нужны очень сильно саперские лопатки, да, нужны карематы, спальники, даже элементарные сидушки такие, знаете, которые на ремень деваются, что на которых сидеть, это тоже, то есть на, на У нас есть э, наши ресурсы в социальных сетях, рупор Северной Трибуны на Фейсбуке и ВКонтакте, где есть полный список того, что нужно. То есть это можно в том же продовольственном гипермаркете купить и привезти нам, то есть лично. Опять же, мы за все отчитываемся, фотографии выкладываются непосредственно после того, когда ребята отвозят это все в зону боевых действий, туда, на блокпосты. И, то есть, люди нам доверяют, и это самое главное. Потому что люди знают, что если они приносят нам, это все попадает в нужные руки, они не расходятся, не на куда. Куди нести допомогу? Люди, які дивляться зараз наших эфир, хочуть допомогти. Куди є, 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 ну, на стадіон, У нас є клуб болельщиків. Якщо смотреть на центральний вход, ліва башня, второй этаж. Там есть табличка «Клуб болельщиків футбольного клуба Днепр. Там мы работаем с 12 до 6 каждый день. Но лучше всего звонить по номеру телефона. 740, 25, 55. Да, как бы. узнавать, что кто там, кто там был, что люди как бы там сидят не за деньги, просто, допустим, у человека есть время, там, когда он не работает, допустим, два часа посидеть. лучше позвонить, уточнить, что там есть кто-то есть и приносить. Ну, в принципе, как бы охрана, на охране все можно оставлять, потому что да. как бы, нам потом передаются. Потом сами хлопцы же отвозят все, что вы собирали, купили в зону АТО, Так, да. Также в болевальники, звичайні да, хлопцы. Конечно, да. И что они рассказывают, как там наши хлопцы? На самом деле говорят, что у людей очень крутой большой э, боевой дух, как бы с таким настроем можно горы свернуть. Но к сожалению многого им не хватает, и к еще большему сожалению есть, э, когда сдают просто парней. Люди за это, за это сами говорят, чуть ли там не со слезами на глазах, что такое присутствует. А так у людей боевой дух на высоте, все отлично. Среди ваших друзей, знакомых, кто спешил бы до Гость да. Ну, э -э -э. И это не только добровольцы. Есть, у нас есть люди, которые э, пошли воевать в, в добровольче, добровольческие отряды, да, то есть тот же АЗОВ. Сережа расскажет поподробнее. Есть люди, которые были мобилизированы, которые служат в э, теми же там, в э, 25-й бригаде, служат в ПВО, то есть, э, ну, не только это болельщики, да, то есть, и в каждой семье, думаю, что кого-то из родственников, <косвязываем> знакомых сейчас, они были мобилизированы. Еще до АЗОВа, расскажите. Еще. Ну, ребята, которые сейчас находятся с Днепропетровска, практически все как бы являются болельщиками футбольного клуба Днепр. Там порядка 15-20 человек сорвались, так вот ребята договорились, узнали, куда ехать, сами сгруппировались. Мы как бы помогли там формой, вещами на первое время, то, что была возможность. Сели в поезд, поехали, прошли подготовку в Киеве двухнедельную. Потому что как бы, люди, в основном, которые до да, поехали, процентов 90, они не служили не в армии, они Никогда не стреляли ни с оружия, просто они поняли, что настал тот момент, когда им надо идти как бы, туда. И у них ну, так, так сложилось, что у них получается пойти там по работе, по учебе, там люди, допустим, тот, э, пример моего друга, товарища, поехал в батальон АЗОВ, до этого он защитил, по-моему, за день или за два диплом. Поехал, потом э, по неделе прошла я, как бы, их тренировок, подготовки, им дали отпуск на пару дней, он приехал в город, увиделся с родителями, забрал диплом и уехал обратно туда. И вот они вот участвовали вчера днем, если не ошибаюсь, э, в освобождении города Маленько по Донецком. К сожалению, батальон Азов э, погиб человек, наш тоже товарищ, он являлся э, фанатом футбольного клуба с Николаева. Вот, ну. Молодой парень, да. Он, на самом деле это был даже гражданин России, так везде написано. Он был на самом деле, у него был русский паспорт, он был сам с Москвы, но он долгое время жил в Николаеве. И вот такая случилась трагедия для... Для близьких, для родних, для нас, ми... Але він захищав Україну все ж таки. Звісно. Він погиб з оружием в руках і з піднятою головою. Ну, у нас теж там зараз ну, парень, который сам родом з Ялти, який под національності, і до этого, до всіх этих событий. То есть он говорит: я русский, там, вот вот, то, Вот когда начали события на Майдане, то есть он на Майдані був і сейчас поїхав воювати туди. То есть, у нього поменялось полностью мировоззрение в этом плане, то, что он понял, что Украина – это его земля, да, это то, что он по национальности русский. Что, к сожалению, сталкивает лбами люди, сидящие там в Москве, не могут угомонить свои имперские взгляды на Украину, на остальные на части там, Европы, потому что мы миролюбивая нация, украинцы, да, мы 23 года независимости ни с кем не воевали. Вот, сейчас мы кому-то поперек горло встали, наверное, своими... Свободными поступками, да, то есть мы свергли определенно э, диктаторский режим, да. И вместо того, чтобы сейчас как-то строить новую страну, мы за ним, мы сейчас вынуждены воевать. Но в принципе, как бы независимость легко не дается ни одной нации. Потому, что К сожалению, происходит... в этой всей да. войне гибнут, я могу так сказать, лучшие люди нашей страны. из которых стоит брать пример. Так бы страшные войны, которые дают свое життя за наше мирное небо. До, до Дніпропетровщини на щастя не дійшли воєнні події завдяки тим хлопцям, які тримають оборону на сході. І взагалі у суспільства дуже змінилося ставлення до футбольних вболівальників ультрас, так зокрема, бо раніше всі знали лише за сутичками, так були відомі. Проте зараз ви одні з тих людей, які піднімають національну свідомість серед молоді як Як так сталося, що, наприклад, ми фанати помирилися? Як ви зараз взаємодієте? Отлично люди. Отличным взаимодействием. Это около футбола, такая большая игра. Надо быть, в любой ситуации з человеком, ставить какие-то приоритеты жизненные на первый план. Это, ну... Когда такая в нам нечего сейчас с ними делить. Там, даже с непримиримыми врагами. Это все отходит на второй план. Как бы, Личные амбиции каждого движения, да, они ушли очень глубоко назад. То есть сейчас поменялись полностью взгляды на все. Мы друг другу можем помогать в каких-то вопросах, там э, в информационных, там, в чем-то либо еще. Вот, допустим, э, зоны АТО, когда вот вчера под маленькой привезли трех парней э, в Днепропетровск, как бы, раненых. Э, болельщик футбольного клуба «Динамо», который тоже в Азове состоит, позвонил, говорит, ребята, там, можете помочь? Приехали парни наши. Ну поехали в у нас, ну, к ним не пустили, конечно, потому что, ну, как бы это правильно, что не пускают всех, кого э попало краняном. Ну как бы мы можем узнали то, что надо, и мы поможем этому подняв. Які ще акції на підтримку миру єдності для підняття свідомості українців проводили? Можливо, футбольні фанати, можливо, ви приєднувалися до якоїсь рухів та акції. Окрім парад у вишиванках, всі знають, нашому місці неодноразово був Кто инициатор, как тебе ведь Ну это опять же, знаете, это, э, я, допустим, да, то есть я. Это как психологически определенная защита у людей. То есть, ну, есть... Мы когда приехали в Полтаву на футбол, и мы встретились с ребятами, да, опять же, те же болельщики Ворска, Полтава, когда тоже враги определенные, да, то есть были различные конфликты. Сейчас же это все ну, ушло, и когда мы там экскурсию по городу не делали, я говорю, у вас нет флагов украинских по городу, то есть в окнах. Они говорят, а нам не надо доказывать, что мы украинский город, и об этом и так все знают, что Полтава украинский город. Но в данном случае про Днепропетровск, да, то есть как бы все считали центральная Украина, восточная, юг, там это все, там пророссийские города, ничего подобного, да, то есть сейчас Днепропетровск перерождается определенно, да, несмотря на то, что я говорю на русском языке, я смогу, в принципе, на украинском могу говорить, но так получилось, что... Это все мы прекрасно понимаем, какая машина Я работала. Прошу Проще у нас есть телефонный звонок. Да. Алло, добрый день, мы вас слушаем. Здравствуйте. Я вот часто смотрю и футбол и за фанатами, так сказать, наблюдаю. Раньше о них говорили, что они вот такие вот обезбашенные, драчуны т.д. и т.п. Сейчас они вот очень активно участие принимают в нашей такой непростой в Украине ситуации. Вот я бы хотела бы еще спросить у ребят, может быть, вот с их помощью как-то можно помочь в Днепропетровске навести порядок, дисциплину какую-то на улицах, дать пример молодежи, что вот как нужно себя вести и что наш город чтобы был примером для всех, что у нас больше порядка дисциплины в городе. Дякую за ваше запитание. да. Как бы ему тяжело. Как бы, ну, на самом деле и так, вот, я как бы вот, считаю, я как бы, ну, не отношусь как бы кому-то предвзято, то что на самом деле вот, мои знакомые, которые являются в большинстве фанатами футбольного клуба Днепр, это на самом деле пример для подражания тех людей, которые вот женщина сказала, то что ну, оставляют эти люди, их поведение желать лучшего. Допустим, у нас люди носят фантики в карманах и выкидывают их только в урну. Но, там мой знакомый курит сигареты, он их э, не выбрасывает в окно, знаете, как, допустим, едет машина и думает, что вы выкину бычок, что у нас там бычка. Он вот, собирает какую-то коробочку, потом приходит либо домой, либо мусорку выкидывает. Как бы. Я считаю, что Украина начинается с каждого из нас, и как бы не надо кому-то смотреть, там, а вот как, как сделать тот, надо как бы саму начинать, да, исправляться как бы, и тем самым показывать пример людям. Как бы, а то, что сказала женщина, чтобы подавать пример с большим удовольствием, как бы, мы этим и занимаемся, ну не все сразу. Да, дело в том, что это просто огромная, это огромная колоссальная работа, которая должна идти от, допустим, от властей, это, <как> это должна быть идти пропаганда определенная, это должна быть социальная реклама, идти, это должно быть в школах, это все. То есть это, к сожалению, поменять все там за какие-то дни это ну нереально. То есть но своим примером действительно, что нужно жить по совести прежде всего и поступать так, как хочешь, чтобы относились к тебе. И действительно, что я, допустим, никогда не стужу сделать замечание человеку, который там выкинул мусор, догнать ему сказать, пожалуйста. Там. У да, есть... нас телефонный звонок. Алло, добрый день. Алло, здравствуйте. здравствуйте. Меня зовут Наташа. У меня сын тоже 25 лет. И пришел одноклассник Игоря в отпуск на 10 дней. Он служит в 93-й бригаде. Скажите, пожалуйста, вы только помощь даете 25-й бригаде или же, возможно, 93-й бригаде? Тоже говорил страшные вещи о предательстве, о нехватке воды, то, что продается там все и покупается, нехватка очень воды и нижнего белья. В принципе, Носков там, он говорил, можно где-то найти, волонтеры туда не доезжают. А где они находятся? Я вам не скажу. Это с Черкасского, правильно, бригада? Да, это Черкасская. Дело в том, что мы мы, мы туда мы мы неоднократно возили это это механизированная бригада, то есть там и разведчики. Разве да. правильно. Да. да, да все да, все да. же. То, то есть да, да. да, там есть там там то как бы мы возили туда и продукты питания, то есть и муниция определенно. Опять же, невозможно, ну тяжело помочь всем сразу, потому что это стоит денег. Но э, у нас как бы можно сказать, так подшефно, да, 25-я бригада, это 93-я, и это вертолетчики наши, которые базируются в аэропорту нашем Днепропетровском. То есть это, как бы, говоря, три направления, на которых работают наши ребята, это огромное количество людей, это люди, которых многие даже не знают, но каждый делает свое дело. То есть я, я думаю, что ну, женщина, которая к нам обратилась, она может к нам прийти в клуб олечка, созвониться, действительно она прийти, мы можем пообщаться, узнать, где человек находится, потому что у нас были случаи, когда Люди приносили посылки определенные, да, то есть мы с Рычковой Татьяна общаемся очень сильно, все ее прекрасно знают, это просто легендарный человек с нереальным чувством э, патриотизма и с такой волей в, в сердце и в душе, что дай бог таких людей побольше у нас. То есть я думаю, что мы, если нужна какая-то помощь личная, то я думаю, что можно, можно попробовать помочь именно человеку, где, когда он, где он находится он в боевых, э, ну в зоне АТО. То есть приходите к нам, пообщаемся, там, где я думаю, что через 51 канал вы через журналистов можете наши телефоны узнать и звоните нам, постараемся помочь. Так, дякую за те, що ви відповіли так докладно нашій глядачці. Ми повертаємося до акції, про які ми говорили до телефонних дзвінків. До того, як молодь підтримує ось ці акції, у вас же, в принципі і підростаюче покоління, так у футбольні вболівальники, це хлопці там 13 років. Тобто, ті, яких треба ще направити на такий шлях, саме національний, до національної свідомості, як ви з ними працюєте? На самом деле у нас как бы именно на фан-сектор вход только -то с лет 16-18. Такие, как вы сказали, есть, ну, там, ну, Но все равно приходят. По сути, для да. лет 12-13, как бы, ну, мы им показываем пример с собой, как бы, мы с ними общаемся. Если человек, допустим, делает что-то неправильно, его поправляем, как бы, и, как бы, ну, такие, как бы, дети такого возраста, как, как я считаю, ну, мое личное мнение, они как губка немного что впитывают. И когда он, допустим, не, не тусуется где-то в клубах, там, с непонятными людьми, где-то там на районе, грубо говоря, а приход на футбол, э... это только хорошо, как бы. Я, ну, я уверен, что человек там получит только какие-то хорошие эмоции ну, и так далее. Ну и плюс, это футбольная среда это и, я считаю, что э, очень сильная дружба и чувство кол коллектива, то есть ну, фанатская среда это проверено уже годами определенно это проверено определенными случаями экстремальными не только то есть ну это как армия да то есть только это, то есть это ми, можно сказать мини армия со своими порядками со своей иерархией определенно да то есть но ну, э, дружба между фанатами она вот знаете как она в поколение переходит то есть есть там дружба школьная есть там друж, дружба Университет, когда только школу закончил и люди разбежались, там. училище закончил люди разбежались, а тут футбол он есть всегда, то есть ты там пришел на сектор 15 лет и там ты растешь, работаешь, меняется как бы твой социальный статус, а ребята, которые с тобой рядышком, они всегда рядом, поэтому... Еще, еще хочу сказать, что вот вы сказали, э, ну, обычно, ну, необычно, до этого там фанатов сказали, считали, э, как бы, те люди, кто делал беспорядки какие-то, там, еще какие-то противоправные действия, ну, я с этим... Не согласен частично, потому что как бы вы сами понимаете, что такое телевидение прекрасно понимаете, и как бы оно открывает людям одну сторону медали, а у медали есть другая сторона, и телевизор показывает то, что как бы ну, то, что им выгодно, то, что им надо показать для какого-то рейтинга, не особо надо верить сми. І зараз ми переконуємося у тому, що не усі протиправні дії були вчинені саме фанатами, і ви показали приклад, справжній приклад національно свідомої молоді і не тільки в нас в місті, а по усім містам. На останок таке запитання: чи непримиримі фанати примирилися? На вашому прикладі, можливо, якісь поради, чи як ви гадаєте, чи примиряться вороги Україна і наші загарбники? Нет, с такими людьми нельзя примиряться. Дело в том, что просто люди должны прекрасно понимать, что э, ну вот в Украине, допустим, болельщики все поняли, что нет ничего важнее, чем твоя страна, ро, Родина, да. да то есть, и в, в сплотились вокруг этого. То есть мы хотим обратиться к политикам всем украинским, прежде всего, чтобы они оставили свои амбиции определенные и борьбу за власть в единое целое направили русло для того, чтобы сделать сильную страну и сейчас бороться против тех действий нашего северного, так сказать, братского соседа. Что касается, вы говорите, примириться с кем-то, то, к сожалению, по ментальности очень много, много людей в России, они... У них это русский шовинизм, вот им все, надо вернуть какие-то земли, что-то вернуть, что-то захватить. Это наше, это наше, это наше. Почему мы, допустим, украинцы никогда ничего не хотели вернуть в себя? Мы жили на своей земле, мы никого никогда не оккупировали. Да? То есть нам хватает всего. Но кто-то другой пытается. И, соответственно, к сожалению, они подаются этой пропаганде сумасшедшей, что они считают, что. Вот это все наше, мы вернем, вы все неправы, вы все там под Америкой, вы еще, еще под кем-то. Да? То как иначе самое страшное, что русские пытаются отстаивать права русских за границей, да, но они не, не ставят права русских у себя в стране. Да? То есть, как бы, и нам пытаются навязать федерализацию Украины, хотя федерализация в России, говорят, все с ужасом это все там удаляется, и жестко, под жесткой цензурой. Поэтому хочется сказать э, людям, там, что отстаньте вы от нас, мы сами наведем порядок в нашей стране и нам здесь решать, как нам жить. И с кем скоро жить. Россия будет похожа на Северную Корею. Да. Северную то есть Россию. уже все, все как бы яркие показатели, что да, как бы наш наша, наша, как сказать, сосед северный, да, то есть превращается в Советский Союз, ограждается занавесом, да, от него отворачиваются все, цивилизованные страны, да, и только они дружат с Зимбабве, Андурасом, там, и Северной Кореей и так далее. То есть, ну, это смешно, как бы, но ну, и это страшно, потому что э, загнанный в угол определенный э, хищник, он очень опасен. Поэтому, опять же, хочется пожелать всем... Э, э, мирного неба. Да, мирного неба и прозрения определенного. То есть, как бы, не надо украинцам... Не то українцям ж людям, які живуть в Україні, та е, государство, господарство что що і як ми делать. робити. Ми самі розберемося без всяких от, от этого бы хотелось би хотілося. Дуже сильно. Дякую вам за ваші поради, за те, що ви прийшли сьогодні до нас у студію, знайшли час. І також велике щире дякую за ваше, вашу діяльність, за вашу допомогу і за підняття саме того національного духу, який повинен бути у справжнього українця. Нашим глядачам також дякуємо за те, що ви були з нами і продовжуючи тему спорту, прямо зараз фітнес для жінок. А після цього майстер-клас, залишайтеся з нами.